Юрий Иванович, сколько к вам сегодня гостей приехало, спортсменов? Более 700 человек со всей Украины. Это 40 команд, которые борются в эти два дня на турнире «Олимпик Стар». Я знаю, у вас тут технические нововведения, вы тестируете электронные шлемы. Расскажите об, этой, об электронной системе судейства, чем она помогает, собственно, арбитрам, вот, и в чем ее преимущество перед обычной системы? Впервые в нашем городе мы используем электронную, электронные шлемы Daido, фирмы Daido, которые позволяют автоматически фиксировать защитные баллы, защищенные баллы, которые позволяют определить победителя в данном поединке. То есть на сегодняшний день спортсмен одевает электронную экипировку, это жилет и шлем, что дает возможность минимальному вмешательству судей для объективного э, решения результата поединка. В Полтаве мы впервые проводим э, турнир «Олимпик Стар» с использованием шлемов электроники. Если я не ошибаюсь, такие шлемы уже были на турнире в Кременчуге, да? Э, похожие шлемы, только чуть-чуть другой фирмы. Мы, мы проводили чемпионат Полтавской области на электронных шлемах. Но для Полтавы это новинка, это впервые. Вот, но у вас уже была возможность систему протестировать, как она работает без сбоев или все-таки бывают случаи, когда она еще не совершенна и ее нужно еще, скажем так, использовать ее более... Еще судьям нужно смотреть в оба, при использовании рано расслабляться, нельзя полностью полагаться на электронную систему. Естественно, предпочтение дается электронной экипировке. Фактически нету, система работает идеально. И прежде всего чемпионаты Украины, мира и Европы проходятся на таких электронных шлемах и жилетах, что дает уникальную возможность спортсменам, уже начиная с таких турниров готовиться к более серьезным стартам, таким как чемпионаты Украины и Европы. То есть... Задача судей это прежде всего оценка сложной техники, когда идет. Важно координационные, да, дополнительные баллы. И, естественно, следить за ходом поединка, чтобы процесс боя был согласно правилам соревнований. Не было нарушений ударов по ногам или ударов запрещенные правилами ну, То есть можно сказать, что она еще как да. такой тренировочный тренажер для международных соревнований, как для судей, так и для спортсмена. На сегодняшнем турнире участвуют достаточно опытные судьи, поэтому мы не тестируем и не тренируемся. Мы проводим качественный турнир. Главный судья соревнований и обслуживает это судья международной категории, у которого опыта работы на престижных турнирах очень много, и мы не практикуемся, мы даем возможность детям бороться и выявить сильнейших для награждения и получения своих призов, медалей. Спасибо.